Всем добра, дорогие друзья, с вами Санакос, и сейчас мы будем... Сейчас мы будем играть заражение. Я успел прокачаться, сначала покажу вам штаб, смотрите. Я, короче, задонатился. Ой, что это я не надел? На... За... Вроде... У меня вроде какие-то 150 голосов, так вот, надел. Оружие, смотрите, я на косу, то, что я иду... То, что я иду на заражение на зараженку, я купил косу, Стергеймбер без голоса, я уже показывал, я купил палкан, три звезды урона, что у меня было, и самое главное, купил гранатин, урон 4 звезды, и дальнобой 3 звезды, еще вот, смотрите, я купил дальнобой, дальнобой четыре звезды, звезды, и скорострельность 3 звезды, это все офигенно, я не очень фул, вот я улучшил немножечко, так, кстати, вот это, ну, не фул, я это, короче, сейчас перепутал слова. Немножечко прокачал. Немножко прокачал себя. Какой фу нафиг. Так. Так, я сегодня не буду прикалываться. Я не буду прикалываться, у меня мало времени, у меня мало времени. Извините, дорогие друзья, у меня мало времени, прикольнуться, наверное, не успею. Ну, там, где-то так. Извините. В следующем видео я обязательно прикольнюсь. Так да, как, -то, как -то странно не смешно. Давай быстрее заходи. Дорогие зрители мои ждите. Сейчас врежу. Хватит. звук не врубит. А я сейчас рублю звук. Все, вот. Так, вот классный чумок. Классный игрок, он похож на моего дружбана. У него нету сзади ракет. И другие ботинки, да. Он похож на моего друга очень сильно. И оружие почти такие же, только не, у него писец. У него писец и засад. Ну и политрук, И огнемет. Я не знаю, него Мы снимаем уже 2 минуты 40 секунд, и мне пофиг. Так, вот, носа, вот. Блин, Лаги, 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 что за нас лаги. Патроны не взял. Прыгану и то, что дальше он не будет нас нужен. Прыгать на опять Главное мое оружие это вот. Вон замяк. Стреляешь, он замедляется. Замедляйся, Я все патроны потратил. сука, она не замедлилась. Залазь. Спускайся спускай ко мне. Ой, его замедлил. На. Иди ты. Срать. Аптека, автик, балкан, балкан, балканище. Да! Убил, скрини. Так тебе и надо говно. Так вот ты балкан. Мозг, прицел, он как бюро, только у бюрока патронов больше. Вот это то, что <coughs> <у> меня синий. <осенило. coughs> что мне -что что-то странное. Так, это не было. Видите, он гранатин. Я его купил за 10 голосов. Он, короче, замедляет. Замедляет. Я поделюсь сами с одним пацаном. Но он мне даст. Ой, блин, не даст ак, короче. А, да, не чувак один дает ак. Я его заметил. Я, ну, я, сделаю обзор, короче. него, короче, засад, писец у него есть. Какой мед у него есть. Короче, говорил я. Так я этого замека убили, значит, замеки.

Нор. я купил гранатин. Я купил. Я купил дальнобойщик. Говорил я вам или нет? Я говорил, я говорил. Так, смотрите, сюда залазим, мне я пойду на тушку. Саме люди, потом у вас дальнобоя поеду. Ой, пардон, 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 замак.

Выпихайте в комментах, не посмотрите на это или нет. Это какой-то баг, с ура. Ха-ха-ха-ха-ха, я пошутил, это мой друг сказал. Хер, это не баг. О, займёт. Блин, я патрон у него подвезу. Иди в лоб. Иди сюда, иди сюда, молодец, хороший мальчик. что-то нахер. Давайте еще за на его помочим. Один патрон. За патронами на тебе. патроны трачу. Эй, на шестую. Ушел в жопу. О, видите, где я его с на мочу. Патроны

Um... если нет времени, мне просто ну, 10 минут можно поднимать. Кстати, появился вместе, я, наверное, еще я вам покажу, хотя нет, не надо показывать это. Вот он, покажу мои еще пусть быстро покажу. О, ну это, еще вроде бы, ну, еще вам дальнобой, дальнобой покажу еще раз. О, вот, кто стреляет. Скоро стрельно. Кто меня скинул? Ладно, не пофиг, все равно заранее мне не хрен бояться, мне не хрен боятся А мне все равно, а мне все равно. Как говорят, последние лохи начнут. Я... О, а, -а, а, пошел он, пошел он, -к -к а как крыса. Это все ты и виноват, я тебя заражу, подлюка. на хрен заражу, пойду в другой бой. Я на 5 секунд. Ты бой сменю, ты бой сменю, пойду сюда. Сменю бой. Реально заражают они крысы. Вот, кстати, у меня сет, который дает жизнь. Не 120 жизнь, а вроде 123-124. У меня, короче, я собрал сет. У меня только ботинки другие. Ну, этого сети нет, И руки. А нет, ботинки есть сети. Вроде те. Да. Да. Те ботинки в сети, да, еще вроде ну, все. Только руки у меня. Только руки не в сети, и я. А, не заражение.

зайдем сюда. Будем мочить ему зон Я могу снимать еще 5 минут. 6-5 минут могу еще снимать. Вдох <свёзд> вам не надо идти за малым. Садик, ну почему такое горе? Долбанный малой, блин, сломай его. Ладно. Ничего малому шею больше. Ну, писец. Если кого-то есть писец, значит он уже крутой. Что писец стоит 100 голосов. <с> не mm. Ну или тысячу контрабаксов. Смотря по левелу, поэтому... Я не планирую сейчас покупать писец за 100 голосов, потому что мой друг этот писец, он очень классно играет. И я сниму видео с ним. Короче, он я не сильно тихо говорю. Но он нормально. Короче, я куплю писец только когда, когда буду чуть-чуть ну, получше играть. Или набью что 100 голосов я опять не хочу тратить да, я набью левел, короче, и буду играть с писецом. Я буду будет 25 левел, у нас писцом, С Писцом, а то. нельзя говорить. Ой, бери Ой, О, сейчас за левел помочили, значит, я не с нубами играю. Ай, только три, блин. Значит, нубы. Значит, нубяры, нубяры, нубяры. Я не тут не буду, ну, С тем чуваком еще не ну, кстати, не рекомендую вам огнемет. Хотя нет. Я рекомендую огнемет. А. Короче. Огнемет. Блин. Огнемет, короче, он отталкивает зомбиком, и я вам его не, не реки, короче. Крыса! Короче, рекомендую вам огнемет. Он очень классный. Он отталкивает зомби. Я, наверное, его плюс за вас взялась. Наверное. По-моему, бере лучше. А, да нет. Огнемет, короче, круто. Кстати, я вам хотела рассказать полезную информацию про Старанхова. Если вы еще не выбрали... Старанхова. Короче, первый пулемет. Я не помню, как он называется. Старанхова. Староханов. Блин, меня убили. Сараханов, короче. Староханов. Староханов. Давайте порвем вместе. Ладно, Стаханов, короче. О, все, игра Как Игра как раз мы закончили, короче, То Короче, покупайте ГОС первый пулемет. ГОС покупайте, он очень и очень точный. У него маленький разброс, он очень очень точный. У него почти нет разброса, он очень, очень точный. И хрен промажешь на нем, я серьезно вам говорю. Рекомендую. Хрен промажешь. Ну, я не буду, я, ну, наверное, они вот толкают зомби. Еще отталкивают зомби хорошо посла. Вот на этой позиции вообще четыре стороны. Где зомби? Если это ты, то сдохнешь ты понял? Вы последний человек, которым я скормлю зомби. Где, блядь? мешает.

я, короче, поменяю. Под конец я вам скажу одну вещь. Да ладно, я ничего не хочу вам ну, сказать. Я хочу убить только мальков нахрен. Их можно и сказать, я не буду рискать. О, на. О, крыса. Двоих. Блин, патроны. Патроны конечно еще придут ко мне. Пулемет, хотя нет, если честно, пулемет достаточно нас тут сама. Не, лучше с Верю, я лучше савтик. Лучше я савтик постою. Если еще косу достану. Не, реально. Выкосся, все нормально. Бля. Он ушел с боя. Ладно, пули уже достану. Так страшно, что он идет, я могу из автомата его откинуть. Небольшой разброс. Пошел он. Видите? Нормально. И косу сейчас достану. Жалко, гарнатина нет. Через Сейчас еще только достану кусту. Ну вылезай ты, падла. Ты вообще я не могу для тебя раскручивать. Ладно, я его приманил. Блин, Все, все, я его приманил. Где он? Чё, я знаю, он стоит, но не заразит. Ну не хочу, я туда идти я буду. О, он срез. Я видел, он срез. Я видел его грязные вонючие ноги, которые зомби никогда не моют. Ты слезай. Вот он! Короче, я буду. А! Еще из-за кого-то меня заразят! А, нах! Нах, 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 нах. Ладно, еще полег, сыграем и заканчиваем видео. Нах, я умочил косы, блин, надо светочь надеть. Хотя нет. Нормально, нормально. Мы снимаем почти 17 минут, короче, еще одно видео снимем. Да. Ну, yeah, ладно. Еще не будет поиграем. Блин, видите, я в Я его куплю, я вам рекомендую. Его не надо раскручивать, он очень хороший. а как вы себе представляете, что огни раскручивать? ба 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 У меня 6 6 6 загадать желание. Загадывайте! Все. Подлазный. О, скрысель, О, я заразил. да, не скрысь. А до следующего видео я сниму обзор. С пистолета до снайпера биту я не буду. Ну, конечно же, если вы, мои дорогие друзья, хотите, чтобы я снял обзор на биту, я вам сниму. Там на косу, на светочке, на госбиту, ну, эти, эти биты у меня есть. Ой, я Постою немножко, блядь, либо это визералон. Вон, я так и знал. Пошел вон. Пошел вон. Пошел вон. И вот, дальнобойщик. Не еще уже Так, Вот, гранатин, стреляем. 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 Еще один патрон. Стреляем, стреляем, стреляем. Вот так, вот так, вот так, вот так. Есть. Ай-яй-яй-яй-яй! Бля. Ну короче, я ненавижу быть зараженным, нахер я к нему пошел. Ну ладно, уже заканчиваем, видео почти длится 20 минут. Это будет еще рекордное видео, будет сниматься 20 минут, блин, наверное, где-то. Ну, я думаю, снимем 20 минуточек, там, не заберу малого, что Чем -нибудь. Ничего мне будет, ничего мне будет, один раз в неделю или два мне разрешают. Так, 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 так. Еще, еще меня замочишь? еще это? Все, я дох. Какой же язык вырвал? А, вот, не вот этот буду... Провокатор меня Катюша. Если я у кого-то мини Катюша, не гранатина или гадюка, гадюка. я вам не рекомендую. М да, по это вообще полная херня, его мы вообще не рекомендуем мини катюш, Катюша, мини катюш я вам рекомендую, только не для З. Павлик. Патти Павлик, он классный, короче, ну, вот это. Короче, романтику лучше покупайте, но я вам еще порекомендую Павлик. У него хороший критический урон, он хорошо стреляет, и... Один раз моего друга 90 вылетело. Моего... Павлик, у него 90 вылетело, у меня же один раз 90 вылетело. Так что покупайте сверхдембель, у него большие чузы лаги, большие криты и павлика. Ну лучше покупайте гранатин, мой друг купил ну, павлик, а хочет купить гранатин. Только из-за того, что он замедляет зомби, это очень легко зарабатывать опыта. Но еще не за этого, из-за того, что еще он, короче, ща получит дело, не у А нет, это не лаги, это же зубы. Переключилось, точно не лаги я лежу, сейчас я покажу, где я лежу я ничего не могу переключить но ничего не могу переключить о, все, так, ну, мы почти снимаем 20 минут сейчас мы еще одну игру где я замочу почти я думаю, я всех замочу нахрен будут у меня лизать ладно, пардон не могу без кстати, у меня, короче, сейчас вот такой вот сет Эй! Эй! Я его, когда с другом буду менять, у нас будет официальный свой сет. Он сейчас будет зомби, я уверен. У него... что причал? А, кстати, я еще прокачаю. Его как будто убили. Это было классно, ну, его совсем убили. Ну ладно, это баг. Это баг, серьезно, это баг. Короче, стрелять буду, но должны его убить. О! Сейчас об этом баге расскажет мой друг. Он рядом со мной еще сидит. Короче, этот баг... Вы, ну, вы залазите туда под стену, и половина вашего игрока остается на улице. И если туда хоть чуть-чуть, ну, нужно рассчитать, ну, насколько вы станете, если хоть чуть-чуть вы туда, ну, пройдете, то вы умрете, самоуничтожитесь. Так тот пацан в него стрельнул, он туда чуть залетел, и он Очень хороший баг, спасибо. Не буду количество имя. О, все, все два, вы видели? Вы видели, все, все два. Офигенно было. Ой, я там жирно идет ко мне. У меня патроны в не кончились. Я пошел за гранатином. Гранатинчик, и Гранатинчик только для жирного. Все остальные не будут ездить в за гранатина. Где он? Там патронки. Честь патрон? Коса! Че а -а -а -а! Так, стреляем, за жучкой. За жучкой, за жучкой, за жуськой. мы не взяли. Бля, мы взяли. а, -а, -а, -а! пошли вон! Не-не-не-не-не-не-не, пошли в жопу вы зомбики! Гранатин! Да, заразили. Видели, как я текал? Ладно, не пофиг. Да, до свидания, дорогие друзья. Я сниму еще обзор на пистолеты, когда найдется время. Сейчас я должен идти. Всем до свидос. Всем пока. Или нет? А я передумал. Да ладно, идти уже. Ой, это не вам. До свидос.